Федор Тютчев. Весенняя гроза. Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы резвясь и играя, грохочет в небе голубом. Гремят раскаты молодые, вот дождик брызнул, пыль летит. Повесли первый дождевой, и солнце нити золотит. С горы бежит поток проворный, в лесу не молкнет птичий гам, и гам лесной, и шум нагорный. Все вторит весело громам. Ты скажешь, ветреная геба, кормя зевесого орла, громогибящий кубок с неба, смеясь, на землю прилетит.